окно, снимаю Викиным телефоном и говорит: смотри, нажимаешь на красную кнопку, как вон у тебя. А Женя говорит: и Америки нет. Нажимаешь на красную кнопку, и Америки нет. Итак, дорогие мои люди, мы приехали собирать могильную траву. Вот я вам показываю, насколько это занятие муторошное. Потому что, видите как, вот тут цветочки, да? Вот она, красавишна. Видите? Вот, не вижу, что снимаю, такое яркое солнце. Вот тут немножко гармалки. Вот, вот она, видите, какая. Тут немножко. Видите, какая. Вот она. Гармала. Ну вот в каждом месте, ну я сейчас пока соберу, пока расскажу, подожди. В каждом месте она имеет свой вид. Вот здесь она очень, скажем так, тоненькая. Не такая рясная, как там в горах, может быть, я не знаю. Ну вот привозили мне гармалу, она такая погуще. А здесь она вот такая. Ну это настоящая могильная трава. Вот, смотрите, цветочками цветущая. Цветущая могильная трава. Ну, это Евгений. Смотрите, здесь место, где обычно гнездятся птицы. Видите, вот там коса такая. Коса. На ней всегда там утки, цапли. Слышите? Слышите? Это пролетающие. Сегодня очень много орлов. Мы прям одного, второго, третьего, четвертого. Да, вот это беленькое, да. А я вам пойду покажу кустик, который меня поразил. Он растет на дороге. Прям на дороге. Здесь, кто не знает, вот это место, это Капониры. Здесь во время войны был военный аэродром. И вот сюда загоняли, видите, два холма. Внутрь натягивалась сверху сетка и загонялись самолеты. Вот и везде вот эти капониры тут. А вот и кустики гармалы. Если вот ее не трогать, она разрастется и будет такой большой-большой кустик. Ну, насколько большой, не знаю, потому что на дороге тут все-таки, хоть и не такое оживленное место, но все равно тут ездят машины, особенно в выходные, вот рыбаки вот бывают тут. И мы, естественно, ну, мы собрали. Сейчас надо будет духом платить дань за то, что мы собрали тут травку. Вот, она тут очень сильная. Само это место, оно настолько насыщено. Сколько тут людей я чистила. Сколько сюда привозили мы больных, где потом такие результаты были обалденные. То есть само место помогает уже. Вот. Но здесь и смерть всегда рядом, как говорят. Всегда-всегда. Потому что военный аэродром есть военный аэродром. Вот и бомбили, и гибли. А вот и полынь. Вот так я сегодня ходила и ее срезала. Где по веточке, где с ножом, потому что очень плотные вот эти ветки, такие ветики. Плотные. Так что насобирала уже. Ну и еще насоберу и гармала заодно. Вот. Эта гармала иначе будет работать, чем та, которая осенняя, августовская, с бубочками, да, с семенами. Совсем по-другому работает эта трава. Эта трава дает понимание. Эта трава даже разум откроет. Вот. То, что нам сейчас и нужно. Эта трава обновит. Она заставит вас сделать в квартире ремонт. Она даст вам на это средства. Это вот сейчас вот я собираю, я это понимаю, я это осознаю. Мысленно спрашиваю, что ты можешь? Для чего я тебя собираю? Она вот говорит: травушка-муравушка, духи этого места, благодарствую вам. Вы, конечно, могли быть пощедрее, однако и за это благодарствую. Сейчас дадим вам праников. Всего такого вкусного. И всего вкусненького. А вот еще к одному кустику сейчас пойдем. Видите, вот клевер какой. Тоже клевер. Не такой, как у нас. Похож, но тоже чем-то он отличается.
ближе к капониру подойдем. Заодно еще кустик гармал. На дороге один. В надобность спустим, а то все равно заездит вот тут. Какой роскошный. Вот такие большие цветы, смотрите. Да? Крупные. Очень крупные цветы. Красивый кустик. Спасибо тебе, что ты вырос. Мой золотой, давай в надобность пойдешь ты. Кому-то ты поможешь обновиться. Ремонт в квартире сделать. Кому-то ты поможет. Вот местное братья. Такие расписные, да, дядьки? Поехали. Смотрите, какая интересная травка. Я такой не видела даже. Смотрите. Вот. Красота. Красота. Простор. Птицы. Лебеди сегодня видели. 2 лебедей там плавали. Ой, как же все-таки здесь хорошо. Какое тут умиротворение. Если бы можно было тут дом купить и жить вот тут, или построить. Но ведь и никаких коммуникаций нет. Где-то там какой-то поселок непонятно какой. Но место тут благословенное, ей-богу. Вот и видите, как нам небеса. Смотрите, какие картины, а? Какие картины небес. Тут всегда потрясающие красивые облака. Поразительные облака. Они в Крыму вообще уникальные, но на этом месте каждый раз картина другая. Каждую секунду все меняется. Ну, не секунду, но каждые 5 секунд. Красота. Ну, ладно. Сейчас прощаемся с вами. Пойду я еще пособираю. До свидания вам. Вот мы начали складывать костер. Высыпаются прошлогодние растения для того, чтобы в этом году мы смогли богов благодарить адекватно, чтобы нам давались и растения, и розы в саду, что называется, уродили, и можно было собрать лепестки. Вот высыпали мы прошлогодние лепесточки. Тут и жасмин, и розы, и все такое прочее. И делаем костер дальше. Тишина, чистота. Хорошо, что нет яркого солнца, потому что обычно в это время здесь уже и солнце ярко светит, и очень жарко уже. И костер готовить. Да, вот еще букетики лаванды пошли, да, вход. Угу. Да, сейчас покажу. Да. Да, вот еще букетик лаванды. Так мы начинаем. А вот стоят жертвы раз, жертвы два, цветы. Сейчас все это будем потихоньку собирать. В общем, собираем. Собираем. Вот донузлавский вид. Смотрите на наши небеса. Вот, вода и берег. Показываю вам берег. С пеной, с каким-то кульком. Все надо будет пособирать эту грязь, убрать и после себя оставить чистоту. В общем, человеческий беспредел. И какая-то тварь поставила сети. Вот там. Там стоит машина на нашем месте. Как мы тут не гоняли, не вычистили. Весь берег пустой. Только в этом месте нам прям как вот какое-то предупреждение, что ли, даже не знаю, как расценить. Вот. Но пришлось немножко подвинуться. Мы подвинулись по берегу, будем купаться здесь. Вот. Ну ничего, все равно благословенное место и будет костер. Так, вот что у нас с костром. Перед тем, как проводить обряд, у нас за Озерном 2 дня назад, 3 дня назад был очень сильный ливень. Ливни прошли по Крыму, по всему. И даже то место, где у нас лежат дрова, вот он там под навесом. Однако все равно там дождь такой был со всех сторон, что шквал, грубо говоря,
настоящий шквал водяной. Вот, и, естественно, дрова все были мокрые. И вот в этот раз костер горел долго. Долго-долго. Естественно, этот процесс весь мы заснять не могли, да и зачем. Вот показываю вам, что происходит через почти 4 часа горения. То есть с начального времени 4 часа прошло, как мы его зажгли. Долго-долго он разгорался, а сейчас вот уже и догорает. Еще хотели уголечки собрать, но, как видите, их тут тоже нету. Здесь всего лишь остатки хлеба, крупы. Вот, еще видны целые где-то фрукты. Ну, оно все догорит. Другое дело, что нам нужно уезжать, и, видимо, придется сейчас все это разбить быстренько, довести до состояния такого уже углевого и прилить водичкой. Вокруг прилить водичкой и немножко плеснуть и внутрь, и все, и уехать. Уже никуда дальше не пойдет. Видите, степь-то, хоть она и мокрая земля, но разгореться вполне могло. Вот, ну ничего не разгорится, мы в этом уверены. Вот такая вот красота. Обряд чудесный, мы помедитировали, наговорили все, что нужно. И нам, и людям, и человечеству, и всем тем людям, с которыми я работаю сейчас. Здесь поправляла ситуации, как это мы умеем делать. И в этой прекрасной воде, которая сегодня возле берега просто горячая. Возле берега все 25, да? А уже там дальше прекрасная вода. Нанырялись, накупались. Крабов не видели, креветок тоже. Дождливо. Немножко ветром в лицо плещет. Зато собрали полынь. В этом году она совсем малютка. Совсем маленькая еще. Ну, мы собирали и такой. Видите, вот такая красивая донозлавская полынька. Пойдет ко мне в свечечки. Эти улитки. Сухостоя много. Вот так вот я ее собирала. Откупы мы уже дали за травку. Знаете, есть ягель в Якутии. Вот почти как ягель, только что снега нет. Такая она пушистая. Донозлавская полынь очень сильно отличается от любой другой. Вот это ее пушистость. Такая рясная. И на свечах она как мех смотрится. Вот. Ну, сейчас свечи пойдут с такой полынью, а потом она же заканчивается. И уже другая немножко получается. Даже когда вырастает. Но на какое-то время не хватит целой корзины полыни на свечи. Вы знаете, как горят мои свечи, да? Кто покупал? Недавно я была на Шалаке. И неизменно везу с собой всегда туда несколько свечей, которые в процессе того, как за мной ухаживают, я зажигаю. А моя мастер, набравшись с людей всякого негатива, таких чужих мыслеформ, такая немножко прибитая сидела. Я говорю, сейчас поправим ситуацию. Просто зажгли свечи. Что вы думаете? Значит, что произошло? Мы там разговариваем о своем. Она мне что-то рассказывает. Рассказала про вот ту сущность на воде, которая вылезла. И я говорю, ну теперь посмотри на свечу. То есть стаканчик такой из оникса маленький, рюмочка такая, в нем стояла свеча. И из этой рюмочки свечи восковые, там парафина нет. Вы знаете, что воск как бы он сгорает полностью. И вот что же произошло? Эта восковая свеча показала ту сущность, которая сидела на Татьяне. Она была такая прибитая, я вам говорила, да, вот когда приехала я. Прибитое, что значит такое? Сонное состояние, как будто что-то давит, ничего не хочется. А работать надо, люди-то записаны сейчас. С корнями получилось немножко. Вот. И вот это, получается, в виде змеи из стакана, этого, где стояла свеча, в виде змеи вылезала вот эта вот тварь. То есть свеча материализует из пространства, из тонкого мира то, что сидит на человеке. Сам человек этого не видит, однако чувствует. А свеча материализует. И сколько у меня таких вот фотографий от людей. Что остается после чистки? Что остается
на подсвечнике, на блюдце, на подсвечнике, ну куда ставят. Сколько людей мне это присылают. Это все вот эти козявки, гниды, которые нас едят из тонкого мира. Вот такие вот уникальные получаются свечи с полынью, с черной солью. Да даже просто, знаете, уже настолько наработан этот очистительный канал, так вот дают эти силы мне. Такой канал, что даже простые черные свечи, которые ручные, есть у меня формы, есть такие, то, что делаются руками, они вот тоже материализуют. Все, что нам не надо. Вот. Хорошо. Сейчас мы едем еще за Гармалой. Покажем вам Гармалу. И как бы на сегодня информация закончится. До свидания вам. Пока. Итак, у нас тут вереница котов. И все жрущие. Вот, 6. Или сколько у нас? Да, 6. Да. 3 сороки. И сороки. Ага, одна уже слетела. 3. Вот, одна видна. Остальные в траве ныкаются. Ждут, пока кошки поедят, чтобы остатки подобрать. Ну, тут им и хлеба оставили. В общем, едят коты. Разные поколения котов. Вам вкусно? Интервью у вас берем. Скажите, мяу. А, ты будешь говорить мяу? Он такой красавец. Да. Викуся, переставь его сюда, вот на этот корм. А то он уже поел. Все, тут новая кормушка. Чеверк, чеверк. Сороки орут. Так. Они не такие голодные. Да, у вас сегодня интервью не брали. Расскажите, вам вкусно? Не мешайте. Я жую, жую, жую. Жую, жую. Вот. Голод нам не тетка, да? Ой. Вот они, котяшки. Малолетние. И ихняя мамаша. Еешняя мамаша. Еешняя мать. Я ж мать. Себе родителями. Ой, не могу. Да. Едять. Уже нас не боятся. Уже не боятся. Даже камеру не боятся. Да? Вот этот самый был пугливый. Он только недавно начал кушать. Вот. Это трехцветная девочка. Красавица. Какие красивые детки. Это кошки. Также у Викусиной Марфы, которая наша сестрица. Да. Белые кошки. Тоже красивые дети такие. Разноглазые. Вот красота. Белые кошки с разными глазами. Только у нас такие дети бывают. Да. Красивые. И кот мраморный. И Кошка, кот мраморный. кошка, Кошка кошка, мраморная. да. Как красавица. На пузике такие у нее кирпичики. Котятки еще есть. Можно заказывать. Да-да-да. Вот пришла вот, видите, вот. Она ждет, пока они поедят. Да, ну иди там хлеба. Принесли вам. Пошли, Кушайте. Господи. Клещи. Да, он на ухе воет, блин. Ну, На извините. морде, Да. Это преимущество бродячести. Что ты сделаешь? Что ты уже сделаешь? да. Ничего. Мысленно ставим мыслеформу, насосутся и отвалятся. Сами. Да. Просто сами отвалятся, да. Ой, ну все, поели. Такое действие сейчас. Видите, значит, Ну это маленький. это вороненок, как мы определили. А вот тут ворон, которого мы все время привечаем и отличаем от других, похоже, это один из родителей. И мы заметили сцену, как этот родитель кормил этого вороненка из клюва в клюв. Такие тут сцены вороньи, но все же не заснимешь, это же надо сидеть с камерой и наблюдать. Ну, мы, конечно, получаем удовольствие. 4 или 5 ворон? 4? Ну, наш ворон и Один взрослый и 3... Вот, смотри, вот смотри. Видишь, он По- просит, вот он дает. Просит. Да, смотрите. Да, видели? Как раз вот он дал. Тут, давай. А тут раз ему и что-то плюнул ему в клюв. Как что-то. Плюнул в клюв кормом ему. Мама, он помолчил, представляешь, и плюнул. Да. Вот Это сейчас дети. опять. Это детки. Это она, и он, и 2 детей. Она и он, и 2 детей. Да. В общем, семья воронья.
Как интересно. Вот смотри, он сейчас опять даст. Смотри, он кормит. Ух ты. Да мой. не видно ж ничего из этих колонн, елки-палки. Ну встань. Так вот боюсь, что я встану и... Вот смотри, они размачивают и дают им корм. Они, видно, да, размачивают. Вот это вот она и он, и два вороненка. Боже, какое Поняли, да? действие. Вы поняли, Это как вороненок, интересно. да. Вот смотри, смотри. Опять кричит. Вот это молодое поколение, худенькое такое. Посмотри, смотри. Сейчас Да, будет... он просит кушать. А тот, видно, размачивает, да? Да. Ну, для Ага, него это ага. видишь, да. Сейчас. Давай. Нет, отошел. Не, он размачивает. Сейчас А, даст. он там что-то жует. Да. Да. Ну покажите нам уже. Что ж мы вот это... Боже, это дети. Ира. Класс. Это отлетел. Но он жует же, чтобы дать. Сначала они ходили там под парапетом. Я знаю, что ворон там... О, а вот дает как раз. Видела? Да, ну это ж спиной Но получилось. все равно. И там они искали то, что ворон закопал. А он тут много накопал. В песок. Корм закапывал в песок. Представляете? Все съели, да, получается? Да. В общем, у нас тут цирки, вороний цирк, кошачий цирк, собачий, птичий. А мы с тобой куклачевы. А мы все туда, буквально куклачевы, да. Ну хорошо, показали вам все. Что-то стырил уже хлеб, кусок хлеба. Вот у них тут действие. А птенцы уже летающие, тоже они им носили в клюве, улетали. А сегодня В они гнездо. первый раз их выпустили. Да вроде мы видели их уже летающих. Нет? Но вчера было их 4. Да. Но мы не видели этого действия, как они кормят. Просто И они это, по очереди летали. это действительно первый раз. Пару видели. Вот пара, вот Ой. он опять кормит их. Теперь уже она. В общем, половую принадлежность определить тяжело, но то, что у нас этот ворон с такой, у него голова характерно заострена вверх. И походняк его вот этот вот ни с чем не спутаешь. Да, дорогие мои люди, чайки сегодня и дальше показывали нам свои цирки. Орали неимоверно. В общем, нам здесь интересно. Видно или нет, но ворон пытается попить водичку. Там течет кран. Вот он уже пил. Помешала женщина, что шла сзади. Сейчас попытаюсь все-таки дождаться, пока он попытается попить. Ну уж не знаю, как у него это выйдет. Все мешают, а ходят там сзади, шуршат кульками тут некоторые. Пока мы были в воде, там девушка бежит сзади. Он все кульки, что тут, стоял мой термос в кульке, взял, вытрусил термос из кулька, значит. Термос валяется, кулек улетел, потому что там же корма нет. А он ищет корм, понял, что корм в кульке обычно. Вот. Лежали кульки грязные под рюкзаком от хлеба. Взял эти кульки, раструсил все. То есть просто рыщет за кормом. Присадили на корм. Присадили чувака, да. Теперь наркоман. Дайте корма кошачьего. Причем он собачий тоже ест. Да все едят. Да. Уже приносили и собачьи. Ну будешь пить или нет? Сколько можно ждать, пока ты это покажешь Свободно. нам? Селянка. Да. Не. Движуха пошла. Вот так. Все-таки наши усилия не зря, да? Не стесняется. Наверное, стесняется. Нет. Приплатите, я вам покажу. Да.
Отвернулся попой. Так. Взбодрились. Пить перехотели, да? Другой кран. Другой кран не течет. Ну сколько дней эта поилка? Несколько дней всего. Уже мы решили так. Уже кран сломали. Вот все, попили там. Викуся, смотри. Ага. Посмотри, что пойдет. Конечно, душек такой. Шаровой душек. Буквально. А там брызги же летят. Ну да. Все, попил. Да. Песочком заел. Соленая вода или пресная? Это пресная вода? Да? Да. Ну вот это, конечно, Ну, раз. вон же поилка рядом стоит. Так ты думаешь, что в поилке такая же? Конечно. Я не думаю. Ну так оттуда уже идет вода, вон, смотри. Оттуда вода. Да, ва. Оттуда вода. Ва. На кого ты меня М. покинул? Далее на тебя нету. Все, ушел. А, тут еще один, смотрите. Ой, тут у них прям это, На этом сидит, да. сходняк. Пошли, уже Перья идет, чистят. идет уже, пошли, уже время. Ой, ну все, показали вам. А теперь мы насыпали корма. И вот они кушают. Это уже четвертый. Было 4 ворона. Пока я достала этот самый телефон, уже все. Все улетели, да? Все улетели. Ну, значит, все улетели. Что ты сделаешь? Ну, корм еще есть. Сейчас припрутся. Однозначно.